толкни палкой. Где взять палку? Ну как, где внизу? Я так не достаю. Так, посмотрим. Что, с термоса, если наберем воду, будешь хоть посуду мыть или нальем куда-нибудь? Ну, если ты чай будешь пить, то чай будет. Ну, может, там вода не лучше. В смысле? Ну, Все кипяток налить, причем без кипяточка. сахар, всякая вода бывает. Если в кафешках в этих, как на заправке. А, на заправке из этого. Заработал. Ты же выехал из города. Тут вроде это, остановки, ну как, стать можно, сухо, всё, нету вот этой грязи, лесозаготовок. Машкам прибиваешь. Ну, мошка. В кафе можно поужинать без мошки, потом отъехал, остановился и спать. Можно покушать. Мошку не кормить. Ну, если ветерок, то может не будет застанет. На озере не было мошки, были только комары. Ну, когда ветер был, не было. Сейчас и тебя остановят. Да? Да. Какая стоянка полностью загнали всех. Из-за А если, объяснения причин, а если да? некуда будет, они выйдут вперед и будут на обочине становить. Пока я туда забью. Теперь нам утром на солнце ехать, да? А тут дорога вот Это что, парковка? А тут парковка асфальтированная, а он прям с асфальта. Псы. Уже А, туалетов нет. От машины самого главное отошел, поссал. Другая машина через 5 минут подъехала, там станет. прям на асфальт, что ли, сын? Не, ну с асфальта до конца А. подошел и туда в травку.